Итак, сейчас у нас еще все до конца не просохло. Может быть, я не знаю, какой этап на уроке будет, когда уже будет трансляция. Но сейчас я что делаю? Я берегу вот это вот место, которое ступеньками там беленькое. Все остальное тонким слоем водички. Где-то я размолаживаю немножко край. Чуть-чуть размолаживаю, чтобы не было вот такой сухой границы. Аккуратно. Вот эти вот узоры берегу. Белые и голубые. Глазик, не обращая на него внимания, он у нас потом пойдет линером. Будем отрисовывать. Там, где прямо лужа, лучше кисточкой тогда не залазить. Лучше пусть остается сухо. На клювик немножко заходим. И сюда идем под крыло. Под крыло и до хвоста. Больше нам пока не надо. Хвост не трогаем. И часть крыла не трогаем. Итак, делаем. Заводим примерно, какие у нас оттеночки. Так, где-то более лиловый цвет. Где-то более голубой цвет. Так. Здесь посветлее, поэтому мы просто с водичкой сюда разбавляем. Здесь просто посветлее. Так, красочка, которая у нас тут, разбавляем. Немножко опять добавляем по насыщению вот здесь на хохолке. Можно прямо край оставить где-то беленьким. Ну, вот тут вот. Можно прям так оставить. Кончик мы его потом немножко подтеним. Пусть он синенький носик будет. Синенький, правда, он более фиолетовый. Берем красный. Сюда заводим. И контур клювика не трогаем сверху. На него падает свет. Поэтому мы его прямо так и оставляем. Вот здесь сейчас отжимаем кисточку. И вот тут вот можем убрать. Вот так. Потому что тут освещенный лоб. Вот. Убрали. Так, и теперь мы идем к животику. Здесь ничего не трогаем. Идем к животику. Ближе к хвостику внизу более охристая. Вот здесь вот прям более охристая. Очень легонечко и размываем водичкой через розовый, через холодный розовый переходим к этому голубому. Через розовый переходим к тому голубому, который у нас здесь есть. Все. На ножки можно немножко. Убираем под хвостиком вот эту вот сухую линию, чтобы не было здесь сухой линии. Это дальний план. Он не нужен нам тут впереди. Где-то у меня немножко слилось. Не страшно. Берем сухую кисть и чуть-чуть вымываем ножку. Все оставляем как есть. Так, здесь у меня кусочками край остался прям беленький. Пусть он остается беленьким, этот край. Так, теперь берем у нас тот же самый синий, смешиваем вот с этим сине-зеленым. И прорисовываем наши, не по-сырому, прорисовываем прям так. То есть по сухому вот эти вот части. Мы их заливаем полностью. Где-то местами более сиреневые. Где-то можно прямо беленькие оставить места. Там это будет смотреться как свет. Так. И вот так. Не доходим. Здесь остается прям белая линия. Пусть она остается у крылышка. Все, вот прям так оставляем. Еще сейчас вот этот вот элемент, который ступеньками, он должен остаться белым, а вот этот вот более голубым. Мы его
легонечко прорисовываем более голубым, светлый голубой у нас. Можем немножко поярче сделать. Так, остался хвост. Хвост у нас получается более бирюзовенький такой. Тоже по сухому его делаем. Вот такими длинными мазками. Но эти мазки должны быть все равно тоже прозрачные. Мазки должны быть прозрачные. Где-то на него, чтобы он совсем у нас не отличался, чуть-чуть вот этот вот холодный, такой сиреневато-голубой, тоже можем немножко его капнуть. Все. Итак, птичка у нас, подложка для птички готова. Обратите внимание, там, где у нас ударили светом, оставили белую полосочку недоделанную, недокрашенную, она у нас так и останется до самого конца. Может быть, где-то на спинке немножко свет упал. Обязательно белый рисунок оставили абсолютно чисто белым. Где-то полосы остались на хвосте. Это как свет, как будто бы туда упал. Здесь, может быть, где-то на крылышках. Можно их закрыть при желании. Вот, все. Птица сохнет. Пока птица сохнет, мы можем сделать ветку.